Афанасий Афанасьевич Фет. На стоге сена, ночью южной, лицом к отверди я лежал. И хор светил, живой, дружный, кругом раскинувшись, дрожал. Земля, как смутный сон, немая, безвестно уносилась прочь, и я, как первый житель рая, один в лицо увидел ночь. Я ль несся к бездне полуночной, ль сонмы звезд ко мне неслись, казалось, будто в длани мощной над этой бездной я повис. И с замиреньем, и смятеньем я взором мерил глубину, в которой с каждым я мгновеньем все невозвратнее тону.